Народний депутат України Саман Семенченко і гостем програми. Ченівці сьогодні вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Пане Семене, ви активно взялися боротися зі злочинцями. На Буковину ви також приїхали подивитися, як функціонує у нас лісова галузь. Чи є якісь певні можливі зауваження? Ну, боротьба з корупцією і корупція це один з основних угроз національної безпеки. А я, як чоловік, працює в комітеті з питань безпеки і оборони Верховної Ради України. Заинтересован и очень сильно, чтобы Украина не только поборола эту напасть, но и чтобы были аккумулированы необходимые средства для того, чтобы нашим военнослужащим хватало денег и на форму, и на каски, и на закупки за границей снайперских комплексов на тепловизоры, чтобы прекратили все-таки ездить на волонтерах, потому что сейчас очень тяжело с этим. Для этого необходимо пресечь все эти потоки, которые идут мимо э, государства в карманы э, злочинцев. Э, кроме того, агропромышленный комплекс – это та сфера, за которую взяла на себя политическая ответственность партия «Самопомощь». То есть мы выдвинули своего министра. Лесова галузь – часть агропромышленного комплекса. Меня при пригласили местные активисты, мы проехались, посмотрели, как идут дела. Ну, что я могу сказать? Первое, нарушаются массово санитарные и водозащитные постулаты. То есть вот, рубится лес в зоне дорог, происходят оползни, в водозащитной области, где действительно тоже происходят оползни. Постоянно возникает ситуация, когда выше а, одного километра, там где существует постановление комитета министров о том, что нельзя проводить вырубки, идут вырубки, го горы лысеют. И а, видно даже следы безхозяйственности, а, то есть люди берут самое ценное, все остальное бросают на месте, а те же немцы, те же поляки, они строят массово а комплексы, которые и трухлявые и пни, и вот эти все ветки перерабатывают щепу, потом используют для производства разных деревянных изделий. То есть у нас такой комплекс и бесхозяйственное отношение к наследию наших потомков, и, собственно, варварское уничтожение лесов. Есть масса факторов, которые позволяют сказать, что идет неуплата и налогов в бюджет, и идет коррупционные действия. То есть Сейчас, к сожалению, после Януковича схемы во многих случаях возобновились. То есть идут заявления, мы сейчас их проверяем. Согласно этих заявлений, то есть каждый район обложен данью. А с этого района идет выплаты напрямую в областно, к областному керевнику. Областной керевник делит все это прокурору, начальнику СБУ, начальнику милиции, губернатору. То есть мы это проверяем. На настоящий момент, правда, это вывод Вот вы говорите сейчас самое провокационное, но так по вашей области. Я говорю в том числе и про вашу область, но это классическая схема, она работает везде. То есть, естественно, если мы проверим эти факты, они подтвердятся, то мы об этом людям расскажем. Но пока, к сожалению, то, что мы видим, свидетельствует о том, что злоупотребления идут. И есть информация о том, что в среднем э, руководитель областной э, лесного хозяйства платит наверх там, порядка там, 50-60 тысяч долларов в месяц. Будем все это проверять, будем советоваться с громадой. Я вообще считаю, что необходимо проводить публичный конкурс для того, чтобы не только губернатор влиял на назначение керевника лесовой галузи, но и связи с тем, что действительно горы, э, вот этот лес – это будущее наших потомков, это тот капитал, который нельзя разбазаривать. Надо, чтобы громада выдвигала своих представителей, чтобы она все это контролировала. Потому что если мы сейчас не поможем людям на местах бороться за свое будущее, за свои достояния, то все, мы увидим голые марсианские пейзажи весьма скоро. И еще наилучшие такие схемы коррупционные, они же выбудовывались руками, и сейчас взломать да. не так просто. Я с вами сгоден, но их нужно хотя бы один-два принципиальных человека в этой сфере помощь народных депутатов и а, внимание СМИ и громадскости. Конечно, если поставить сейчас другого керняка то начнутся возбуждение уголовных дел по разным выдуманным поводам, начнутся кампании дискредитации, но если делать все шаги максимально публично, этот номер не пройдет. Люди будут видеть, они прекрасно понимают, что происходит. зараз вы можете уже точно нам назвать, кто сам в Украине, на вашу думку, справедливо борется с коррупцией? В Украине борется с коррупцией антикоррупционный комитет Верховной Рады. То есть он добился увольнения двух заступников министра внутренних дел. Он добился увольнения генерального прокурора Еремы. Сейчас мы сбираем отписи для увольнения Шокина. Я считаю, что недалек был от истины бывший голова СБУ Наливайченко, когда на сполкувании нашей фракции назвал генпрокуратуру злочинным угруппованием. И, в принципе, то, что мы видим, диаманты, которые у них сейчас изымаются, mm -hmm. вот эти все далеко от пшенки они не ушли. А, следующее, а, борются реально вот новые люди, вроде Саакашвили, Давида Саакварелидзе, и, как мы видим, президенты, другие керемники, они во многом и вынуждены под давлением общественности, под давлением напора вот этих хлопцев, все-таки включаться и им помогать. Борются много очень людей на местах, я имею в виду общественных активистов. Ну, держава пока, к сожалению, эту борьбу не поддерживает. Депутаты тоже не имеют особой возможности в этом участвовать. Я вот объясню, почему. Я прогнозировал за полгода все свои обращения в Верховную Раду все свои обращения в Генпрокуратуру и увидел, что Генпрокуратура занимается только отписками. То есть все три ведомства, СБУ, МВС, Генпрокуратура друг другу пасуют мяч, рассказывают о том, что они тут ни при чем, что это другие ведомства виноваты, а ВОЗ они не там. Поэтому очень важно, чтобы в Верховной Раде сейчас все-таки прошел бой, и этот бой был выигран вокруг принятия закона Украины про темчасовые следчие комиссии Верховной Рады. То есть это, во-первых, первый шаг на пути принятия закона про импичмент, а у нас независимо от личности руководителя государства должны быть равные условия, должна быть лишена неприкосновенности и депутаты, и судьи, и президент, ну, президент Украины. И второе, мы можем требовать и привлекать к ответственности тех людей, которые не являются к нам на допит. Для 60-80 депутатов Верховной Рады, которые, на мой взгляд, являются вменяемыми, В несистеймними людьми, которые не залежать от своїх боссов, ні партийних, нікоммерческих. Ім нужен реально рычаг, чтобы вместе змінювати Україну. Тогда действительно йдуть подвижки в борьбе з корупцією. Винуждені будуть включитися керівники силових відомств, либо їх уволять. Ви не так давно були у нас також у студії. Ми з вами і про роботу. парламенту зокрема, чи відбулися вже якісь певні зміни, чи можливо очікуєте на зміни? смотрите, значит, в парламенте вот, часть людей, как я называю их, вменяемыми и внесистемными людьми, получила необходимый опыт. Все-таки прошло более 8 месяцев. Я могу сказать по себе. То есть я смог привлечь штат помощников, я смог прилечь их на общественных началах, получить опыт в области государственного управления, понять, что мы можем сделать, что мы не можем, и понять, куда все это идет. И сейчас наша работа должна становиться максимально эффективной. Но я считаю, что мы во многом уже подошли к краю, то есть к краю возможности эволюционных изменений. А дальше, к сожалению, либо изменения пойдут революционным путем, что для страны, находящейся в войне, очень, хочу вам сказать, не нужно сейчас, либо будет идти перезагрузка, и власть запустит новую порцию хороших, нормальных людей. Нам нужно подкрепление и в виде новых людей на местных выборах, и в виде новых людей в Верховную Раду. По поводу э, революции и других изменений. Смотрите, когда армия не могла защитить э, Украину в марте-апреле предыдущего года, гражданское общество выдвинуло добровольцев, создало добровольческое движение, заполнило пустоту. Когда э, в то же время э, Министерство обороны государства не могло накормить армию, появилось волонтерское движение. Сейчас повышенный запрос на справедливость. Сейчас необходимо, чтобы... Э, были реальные посадки, чтобы коррупционеров показывали людям, чтобы показывали, что они несут ответственность. Иначе гражданское общество запомнит и эту лакуну. Но если уже общество само начнет получать справедливость без государственных механизмов, это может привести, конечно, и к гражданской войне, может привести к другим потрясениям. А поэтому нужно заставить те части государственного механизма, которые не хотят меняться, которым удобно в текущей системе все-таки работать и обеспечивать людей, обеспечить их запросы на справедливость. Пане не сама не выпустино, на схит Краину, вы бачите, как там відбувається. а то что зараз там, насколько ские плачевные uh, Знаете, сейчас, к сожалению, сошлось очень много аспектов в одно, и выводы у меня пока не утешительные, но у меня не возникло ни одного сомнения в том, что Краина в итоге победит, потому что когда я вижу проявление высокого честного духа и у волонтерах и у добровольцев и у массы людей, я понимаю, что ну Дело только времени, чтобы государство стало достойным этих людей, чтобы государство подтянулось. Что сейчас происходит? Смотрите, во-первых, очень плохие результаты работы нашего Министерства иностранных дел за рубежом. Я это видел и в части получения оружия, то есть практически ни в Израиле, куда я ездил, ни в США. Работы не ведется, кроме той работы, которая проводится местными волонтерами и общественностью, то есть диаспорой. Та же самая история в области дипломатии. Недавно Ангела Меркель заявила, что Украина Нарушают минские соглашения. То есть представьте, хлопцы, которые под градом пуль снарядов Мин ждут, пока им дадут разрешение ответить. Они получают вместо крепкого тыла и международной поддержки обвинение в нарушении минских соглашений. Маккейн заявил недавно о том, что, к сожалению, минские соглашения, их крах очевиден уже для стран Европы и США. Но нет желания пока выходить из спячки и что-то делать. Пока есть только обычная риторика. Мы вызывали министра иностранных дел в парламент, однако он не явился, к сожалению. Мы пытаемся получить объяснение уже четвертый месяц от начальника генерального штаба по истории с Дебальцев. мы их не получаем. И сейчас разворачивается история с демилитаризацией Широкина. Если вы помните, Широкина на протяжении полугода постоянно и Донбасс, и Азов, и ВСУ отбивала атаки российских оккупантов. Там практически они не обломали зубы об эту оборону. И постоянно поднимался вопрос демилитаризации, якобы для блага местных жителей. Сейчас и ОБСЕ миссия подтвердила, что местных жителей там нет. Там практически все разрушено. Желающие могут обратиться к фотографиям в моем фейсбуке. Я там был недавно. Там действительно лунный пейзаж, это наши позиции. И, тем не менее, опять поднимается вопрос о демилитаризации. Ну, вы знаете, доходит до того, что военные заявляют о том, что они не будут выполнять преступные приказы. Действительно, согласно Конституции, Уставу вооруженных сил, согласно закон, массе законов Украины, преступные приказы, они несут за собой юридическую ответственность для тех, кто их издал. Поэтому я сегодня отправил запросы президенту Украины и министру иностранных дел с просьбой пояснить мне, что такое демилитаризация, и начальнику генштаба с просьбой сообщить, кто отдает подобные приказы, на каком основании. В случае, если это подтвердится, я буду обращаться в Генеральной прокуратуру СБУ с требованием возбудить уголовное дело по фактам отдачи преступных приказов и государственной измене. Потому что, вы знаете, но существует нечто выше, чем просто спокойствие и спокойная жизнь. За это, за нашу землю отдают жизни наши военные. И когда нас спросят дети, наши внуки, а почему мы потеряли свою территорию, мы не сможем им говорить о том, что хотел это президент, либо это хотел Путин, либо все общественное мнение этого хотело. Но нужно будет давать ответ по совести. Я хотел бы, чтобы я был чист перед своими потомками. Поэтому я, как народный депутат, буду делать все, чтобы помочь нашим военным а все-таки отстоять свою территорию. Нужно найти в себе силы, не вестись на поводу у агрессора. Еще одна вылыка проблема ⁇ это коррупция так, на блокпостах Соняту. Так. В зоне АТО. так. Коррупция Е, и мы это увидели еще прошлой осенью, когда Батальон Донбасс остановил конвою Рената Ахметова, когда он прекратил доступ к контрабанды в той зоне, в которой, за которую мы отвечали. Тогда очень большое было давление на нас. Кричали, что это все там пиар, что это неправда, что там люди помирают без этого. Сейчас ну, абсолютно изменились настроения и все-таки люди понимают, что существуют определенные государственные интересы. Я считаю, что социально-экономические отношения с оккупированными областями ведутся не на благо Украины. Они ведутся на благо крупного бизнеса, в частности Тарута и Ахметова, то есть те заводы, которые там працуют. Они ведутся на благо контрабандистов, на благо массы чиновников, которые с этого получают хабар. А необходимо вести э, политику в интересах Украины, и в экономической в том числе. Поэтому мы сейчас э, с Егором Соболевым и э, Ярославом Маркевичем, это депутаты от фракции «Самопомич», подаем альтернативный закон Украины. Существует закон о полной блокаде и очень либеральный закон о полном экономическом сотрудничестве. У нас закон о гибридной блокаде. То есть основные постулаты. Первое. Мы не должны способствовать созданию квази-государств на территории ЛНН. ЭДНР. Поэтому там не должны работать производство. Для этого вода подается с перебоями. Население может ее пользоваться, но производства нет. Мы не поставляем туда никакого сырья. Мы должны определить перечень критического импорта, то есть, что конкретно нам нужно для того, чтобы наши заводы работали. Только чтобы там не было в интересах каких-то финансово-промышленных групп вписаны какие-то строчки. И только это забирать. В общем, закон предусматривает рубильник некий, который выключается, когда начинается обстрела с той стороны и включается, когда э, наступает мир. Если нам нужна эта передышка для того, чтобы усилиться, давайте все-таки будем действовать в интересах Украины. А пока мы ловим на границе поезда с лесом для э, вражеских оборонительных сооружений. А Москаль ловят машины, фуры с э, алкоголем. Сейчас к этому подключились все. И Дмитро Ярыш, и десантники. То есть сейчас бороться с контрабандой стало модно. Но я думаю, что правильнее будет системно урегулировать отношения на уровне закона. Вы этот закон может ухвалить, или есть все-таки зацикавленные люди, которые станут против этого? Есть зацикавленные люди. Я могу сказать, привести пример. Закон про социально-экономическую зону, свободную экономическую зону Донба Крым, которая была принята парламентом предыдущего Сабзыва. Я считаю, что он был принят в интересах владельцев торговых сетей. 500 фур, в день, 500 фур в день заходят на территорию Крыма. Часть идет контрабандой в Россию. Местные патриоты, которые ездят туда к своим родителям, возвращаются. Ну, там есть оставшиеся семьи, они говорят, что нельзя этого делать, потому что над нами просто смеются, нас считают идиотами. Мы помогаем сохранять социально-экономическую стабильность режима Аксенова. Поэтому нам нужно понимать, что будут постоянно лоббировать свои интересы крупные владельцы заводов, оставшиеся на оккупированной территории, контрабандисты, владельцы тех, торговых сетей. Поэтому я думаю, что общество уже готово к тому, что будут информационные войны на эту тему, но если мы не обеспечим интересы Украины, я думаю, что мы не сможем выиграть эту войну, а мы ее обязаны выиграть. Что мы можем сейчас назвать людей, которым выгодна война на сходе Украины? В Украине, самой Я думаю, что это большинство руководителей государственных учреждений Украины. Я говорю это с полной ответственностью, потому что большинство этих руководителей представляет старую коррумпированную систему. Эти люди абсолютно не испытывают никакой ненависти к России как агрессору, поскольку это родственная им страна, с которым замечательно они и газ раньше воровали, и, в общем-то, по менталитету клептократическому, воровскому, очень похожи. И для них эта война – это… Еще одна возможность отвлечь людей от борьбы с коррупцией. То есть, когда начинают люди спрашивать, а почему вот так, а не иначе, почему не привлекаются к ответственности, начинается очередное наступление на Донбассе, и внимание всех людей переключается на наших войсковых. Второе. Владельцы крупных предприятий, которые занимаются поставками оружия, владельцев вот этих вот окон на границе, которые возят контрабанду, я думаю, что выгодно оно и правительству России. А вот народу Украины а, и отдельным патриотам, которые сейчас существуют во власти, война, конечно, невыгодна. Я больше чем уверен, что она невыгодна и народу России. И рано или поздно, после нашей победы, все равно после наказания военных преступников, которые толкнули два народа на эту войну, я думаю, что большая часть населения России поймет, что их втянули в нечестную игру. В РНБО заявляют, что все-таки долго еще триватима война. Но мы не можем сейчас так спрогнозировать, какие это Существует три варианта развития событий. Вариант первый: оптимистический: то есть Украина все-таки найдет в результате там, прорыва во власть патриотов, найдет в себе силы обуздать масштабную коррупцию и начнет хотя бы большую часть сил страны пускать на оборону, на создание нормальной разведки, контрразведки. Ну, то есть пойдет по пути Израиля. Я недавно там был, и я увидел, что ну, вот едешь ты по пустыне, ты видишь цветущую пустыню, там фиговые пальмы, финики, а переходишь к границу Палестины, ну, вот там бывает, там, съезжает на территорию Палестины шоссе, ты видишь голые камни, ты видишь какие-то там дощатые домики бедуинов и ты понимаешь, что это потенциальная ДНР, ну, то что там было у нас, да, возможно так оно дальше и будет. Так вот э, когда мы видим, что э, если мы пойдем по этому пути, то рано или поздно, Украина будет настолько сильной, что в России не останется людей, которые хвастаются в том, что они убивают наших войсковых, как Моторола, губернаторов российских, которые угрожают и призывают к убийству наших военных. И Россия обломает у нас зубы. Это возможно, потому что у нас 40-миллионная страна. И Россия ни на какой там ядерный пепел не пойдет никогда. Это все... Любые шаги, которые угрожают возможности воровать российской элиты, для них неприемлемы. Они пока играются и балансируют на межи вот этих вот масштабных санкций. Второй вариант, который изо всех сил мы будем бороться, чтобы не допустить, это массовая сдача наших интересов дипломатическая и фактически возвращение в ситуацию до Януковича. Такая вероятность есть. Война тогда быстро закончится. Но тогда для чего была гибель Небесной сотни, для чего тогда погибали хлопцы с Небесных батальонов, для чего наше поколение все-таки стремилось для детей сделать европейское будущее. Я, мы этого не допустим. И третий вариант – это все-таки продолжение нынешней невнятной политики, политики, но она закончится, когда, когда, когда победит первый или второй вариант. В любом случае, в итоге победы я уверен, потому что народ Украины, раз проснувшись уже, он будет идти к лучшей жизни, пока наше государство не станет достойным нашего народа. Я этого искренне верю. И россиян мы уже обратным народом никогда не будем называть. Uh, ну, я думаю, что мы сможем стать добрыми соседями, но, наверное, не раньше, чем они накажут или мы накажем их военных преступников, не раньше, как народ России пройдёт через то же самое, через что прошёл народ Германии после гитлеровских преступлений, через покаяние и очищение. Ну и, власне, ещё одно питання. Країну роблять люди, як і в верхівка влади, як і в столиці, так само і в різних місцях України. Скоро будуть вибори місцеві, так? Про що варто пам'ятати просічним громадянам? Ну, во-первых, я считаю, что нужно помнить про то, что хуже быть не может. Поскольку о, предыдущие выборы. привели в большинстве районах страны к власти мафию, либо какие-то силы, которые абсолютно чужды нашей государственности. Это партия регионов, это коммунисты и так далее. Поэтому, как бы сейчас ни была масштабная фальсификация, все равно ситуация будет лучше, потому что пройдут большое количество патриотов. Второе. Во многих случаях не нужно ждать, пока в вашем регионе придут к власти честные люди. Пусть люди, которые чувствуют себя силы, берут на себя ответственность. Нам, вот этим 60-80 депутатам в несистемном Верховной Раде очень нужна поддержка десантов на местных выборах. Потому что сейчас как качели ситуация. Пока качели находятся на стороне клептократов, на стороне коррумпированной, к сожалению, госаппарата. Но если мы другую часть с помощью местных выборов, с помощью народа а наклоним, то ситуація поїде в нашу пользу. Начнуться посадки, почнуться очищення, а в итогі і винні успіхи. Тому нужно помнить, что иногда нужно задать себе вопрос: а хто, если не я, і взяти на себе відповідальність, пойти на місцевые выборы. Пам'ятаєте, ми в попередній програмі з вами говорили про процес фрустрації. Ми можемо казати, що його немає, він провалився. Так. процес фрустрації остановлено в тому числі президентом України. А ми досягли сейчас максимально можливого. Мы ищем сейчас, в том числе с Егором Соболевым, варианты. А, поймите, наша основная проблема это в том, что нужно при всем понимании очень серьезной политической и экономической ситуации, при всем понимании, сколько воров и негодяев во власти, нам нужно все-таки пытаться сохранить внутреннее единство в коалиции, потому что, несмотря ни на что, в краине война. Поэтому вот этот баланс и необходимость фактически рубить головы, и необходимость една на навколо идеи нашей государственности, она, конечно, очень сильно наши позиции осложняет. Но будем искать варианты. Сейчас вот могу привести пример: когда генерала Терещенко кажется, это бывший э, кремник Волынского УВД, к которому обращаются массово бывшие евромайдановцы, что он их и разгонял, и использовал спецсредства, и останавливал автомайдан. Он избавлен от иллюстрации президентом Украины как герой АТО. Не знаю, на, в каком он там полку служил. Я сталкивался уже массово с тем, что у нас героев АТО больше несколько раз, чем реально воинов, которые воевали на передовой. Но это так. И вот Егор Соболев, мой коллега по фракции «Самопомощь», керевник антикоррупционного комитета, назвал это ударом в спину от президента Украины. А это очень неприятно. Еще больше знаете людей в буре, это еще никто не покаран за массовые убийства на Майдане. Скоден. Меня очень потряс плакат. Я видел в интернете стоит Жизневский, в некоторых случаях Сергей Нигаян, и держит плакат. Я знаю, кто убил Бузину, а кто убил меня. Но вы знаете, я не удивляюсь, видя, какие отели себе покупал генеральный прокурор, пришедший сразу после Майдана, Свободовец. Я не удивляюсь, видя, что творил Ерема. Я не удивляюсь, видя, что изымают у следователей бриллианты, оружие. Я не удивляюсь. То есть мы узнаем правду, но только тогда, когда треснет система и сломается круговой поруки. Пока система работает так. Ты сегодня у власти, ты не сажаешь оппозиционеров, потому что завтра будут у власти они. И мы покрываем преступления друг друга. Это была основная идея политикума прошлого. Сейчас, если люди не впадут в депрессию, а их пытаются туда ввести, если мы все вместе все-таки пусть пройдем этот долгий путь, я уверен, что система треснет. Потому что уже видно невооруженным глазом, что больших очень трудов удается коррупционерам держать систему по руке. Тогда мы узнаем, кто стоит за этими убийцами. І Крайнє питання в нашій сьогоднішній з вами програмі. Якщо б уявімо собі таку ситуацію, ви б мали таку можливість пролюструвати когось із політиків або ж представників влади, покликати на співбесіду і поставити будь-які питання, які вас цікавлять. З ким зробили б це? Uh, ну, мені хотілося б поговорити з керівником Генерального штабу, бувшим депутатом облради від партії регіонів Віктором Муженко. Потому что я пытался делать в рамках правового поля все это. Но на протяжении четырех месяцев все были в Верховной Раде. Президент, глава Европарламента. Но керамик генерального штаба он уходит и от вопросов по Дебальцево, и от расследования по Иловайску. Иловайск, Ил-76, все это идет практически год. И нет никакого результата. У меня есть масса вопросов, не потому что я испытываю какую-то личную неприязнь. Возможно, он даст ответы на мои вопросы. Но, вы знаете, если не сделать вывод из наших поражений, если не возобновить доверие армии к руководству, а доверие возобновляется только, если люди видят, что есть справедливость, то нам будет очень тяжело победить. Поэтому, наверное, бы я начал с того человека, контроль за которым входят мои прямые обязанности депутатские. Ну а дальше уже посмотрим. Що ж, хочемо подякувати вам за участь в нашій Дякую. програмі. Нагадаю, народний депутат України Саман Соменченко був гостем програми Черніці сьогодні. Залишайтеся надалі з нами. До зустрічі.